Следующее видео. Скрипят колодки при нажатии тормозов. Уже я измучился. Когда нажимаешь, как будто что-то там скрип какой-то идет, хруст. Барабанные колодки сзади. Вот я не знаю, слышно, не слышно будет. Это заднее колесо. Вот. Такой звук, как будто... И очень он раздражает. Менял колодки, думал, колодки, может, расклеились, что-то не помогло. Поменял барабаны и решил ремкомплект вот взять, поменять все пружинки. Я думаю, что это пружинки, они там ржавенькие, и при нажатии на тормоз, когда они растягиваются, начинают скрипеть. Ну, хруст вот этот издавать. Сейчас будем разбирать и менять, и посмотрим результат. Задомкратим. Снимать не буду, как откручивать колесо. Откручу колесо, скину барабан, посмотрим состояние пружинок. Барабан сняли, барабан я менял без износа. А вот здесь, видите, пружинки все, особенно нижние, в плохом состоянии. Сейчас все почистим и будем снимать, менять пружины. Посмотрим результат. Почистили, поставили раз пружину, вот эти держалки, и снизу. Вот стояли в каком состоянии. Просто вот эти уже они вообще просто не держат. Ну, естественно, эти пружины тоже уже все околевшие. Все собираем обратно и разбираем вторую сторону. Я думаю, вторую сторону смысл показывать, как разбирать, собирать. Сейчас протрем тряпочкой здесь все. Соберем, вторую сторону сделаю, и потом включусь, скажу, помогло, не помогло. Ну, я думаю, помогло. Больше тут нечего менять. Уже все изменял. Короче, поменял я все эти пружинки, направляйки. Потише стало, но все равно этот звук остался. Когда сильно-сильно нажимаешь, он опять грк. В итоге уже хрен знает, что еще менять. Может, конечно, еще не разработалось, но уже прям еле-еле звук стал. Поездим, посмотрим. Просто там я уже все поменял, все, что можно. Колодки поменял, барабаны поменял, пружинки, направляйки поменял. Осталось только трос ручника, ну и сами цилиндры. Ну, сами цилиндры не текут, ничего. Хотя вот сейчас нажимаю, уже особо не слышно, уже прям еле-еле вдалеке. Посмотрим, поездим. Всем удачи. До встречи.